я же говорил, что они настолько уже зависят друг от друга, что я не думаю, значит, что может быть какое-то переобразование. Конечно, Филат бы хотел, я так думаю, что Филат бы хотел, Филат бы хотел, наверное, как-то договориться с коммунистами для того, чтобы отстранить лупу, значит, и влияние в альянсе и лупу, и гимпу, и сформировать некий такой новый альянс, значит, из либерал-демократов и коммунистов. Таким образом, определенная ответственность ляжет на партии коммунистов, и на следующие парламентские выборы как бы все будут в таком, скажем, в одинаковой ответственность перед гражданами. Я не думаю, что коммунисты на это пойдут. Первое. Второе. Я думаю, что э, ни демократы, ни либералы не дадут Филату этого делать. Значит, они должны будут э, значит, договариваться и дальше и оставаться втроем. Вопрос в другом. Э, а согласны ли граждане Республики Молдова значит, э, иметь еще такое правление в течение двух лет? Вот здесь и проблема. Я уверен, что не осталось граждан Республики Молдова в нашей стране, которые бы соглашались, чтобы дальше правил Альянс. Может быть, кроме их депутатов, министров, которые за счет бюджета государства воруют налево и направо и решают свои или личные, или межпартийные интересы.